Пойдем гладиатора пускать. Гость, гость. Иди к хозяину, мальчик. К хозяину, к хозяину. Уйди, мой хороший. Соскучился, да. По хозяину. Ты смотри, живот тебе не раздавили. Нет, ты что? Нет. Иди к хозяину. Тут сейчас Маркес меня царапать начнет. Сиди на руках. Маркес, скажи, что за пес? Не хочет дружить, да? Не хочет дружить с котиком. Да, нюхай. Приучайся к новому жителю нашей семьи. Да. Маркиз. Ох, и Маркиз. Кисюнчик. Ой, боже. Я тебя прибью сейчас. Маркиз, будешь меня царапать? Глянь, Фредик какой. Мальчик-мальчик такой весь. Ты как этот, Стивен Сигал. Такой весь прилизанный. Ушки прижал. И хозяин с тобой, да. Я хотела их на фоне сфоткать. Так вот вместе. Маркиз. Маркиз! Бля, какой наглый. Я тебя сейчас, если отпущу, он побежит за тобой. Ага. Уже не такой бешеный взгляд, конечно. У Фридика. Уже поменьше. По чуть-чуть и привыкнешь. Да? Мальчине. Ну, все равно взгляд полный ревности. Да? Зато Маркиз наглый. Ты скажи спасибо, что тебя на руках держат. Ублюдок. Ля, вот смотри, котянь. Я тебе сейчас... Набуцкую. Скажи, Фриц, наглый же, наглый. Может, ты его подержишь за ошейника? Я опущу, пусть походит чуть-чуть. А то он не воспринимает. Это его дом. Смотрите, какое у него лицо. Фридрих. Ну что? Ну это его комната. Ну твоя, но он тут пока проживает. Какое лицо, Фриди, морда твоя. Маркиз, ты уже оборзел. Фриди, ну он тут бегает, он живет здесь. Не нравится тебе, когда он по полу ходит? Смотрите, как поменяется его лицо, когда я его беру. Все, а сейчас взгляд добрый. Сейчас добрый взгляд. Ну что поделать, Фредди? Он же тоже член семьи, как и ты. Держишь. Маркиз. Ну какой дерзкий стал уже. Дерзкий. И бессовестный. Что с мордой? Лицо попроще сделай, Фриди. Фриди, ну это же кот, он здесь живет. Лежать. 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 Зато коту все равно. Кот, ты вообще ничего не боишься? Смотрите. Нет. Нет, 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 нет. По-моему, его надо выгонять, он уже нервничает. Пойдем, Фриц. Все. И... Так. Пойдем, выходи. Все. Бессовестный какой. Зато кот ничего не боится. Зато коту все равно. Ты хоть чего-нибудь боишься или нет?
А? Страха не знает. Котяра. Маркис, что ты нюхаешь после Фредика? Он, наверное, знает, что его хозяева защитят, поэтому не боится. Маркис, ты еще маленький совсем.